Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Среди многих моделей отопительных печей, которые вы без труда найдете в интернете или на сайте самого Кузнецова, особой популярностью, по моему мнению, пользуются его печи. Можно бесконечно спорить о достоинствах или недостатках этих печей, а также о важности сухого шва в топке или о его отсутствии, но не это важно, на мой взгляд, а то, что эти печи довольно известны многим людям и поэтому популярны и вызывают различные дискуссии. Конечно, эти проекты сильно распиарены, а блогеры или, скажем так, люди, имеющие свои личные каналы на YouTube, знают и, наверное, я думаю, согласятся со мной, что успешный канал на любой площадке, не только на YouTube, требует не только нормальный контент, но и хорошие, или, скажем так, приличные деньги. Но сегодня разговор пойдет не о том, откуда у каменщика или печника Кузнецова появились деньги и возможности выложить в свободном доступе проекты печей, а о том, как можно построить своими силами один из его наиболее популярных проектов, находящийся в свободном доступе под названием проект АИК-19F. Популярность именно этой модели печи объясняется, на мой взгляд, довольно просто. Печь имеет красивый внешний вид за счет облицовки из кирпича и шикарной, но достаточно дорогой стеклянной каминной дверки, через которую можно бесконечно смотреть на горящие дрова. Удобно эта печь в эксплуатации для многих и удовлетворяет разные потребности и вкусы, благодаря возможности работать в двух режимах – в режиме камина и в режиме отопительной печи. В режиме камина печь будет немного прожорлива, так как тяга усилится, а дрова будут гореть ярко и красиво, но достаточно быстро. В режиме отопительной печи тяга будет умеренной, а дрова или другое печное топливо, как, например, уголь или торф, будут гореть умеренно и достаточно длительно по времени. И поэтому, как вы все понимаете, более экономно, то есть точно так же, как и в любой другой отопительной печи. Такая печь подходит многим людям, так как хорошо смотрится и в современном многоэтажном коттедже, и в более скромном частном доме или даче. Поэтому не удивительно, что даже те, которые обогревают свои дома с помощью газовых котлов на водяном отоплении, желают иметь в своих домах такую красивую печь, камин, которая может работать точно так же, как камин, но с более высоким, как у отопительной печи, КПД. Через стекло приятно, как я уже говорил, смотреть на горящие дрова в топке, поэтому и колосниковую решетку в топке печи устраивают и адаптируют чаще всего для более полного сгорания дров. И этим и объясняется, на мой взгляд, популярность такой модели печи. И далее я предлагаю посмотреть более внимательно порядок этого проекта, для того, чтобы иметь возможность построить у себя такую же печь. Если вы еще находитесь, конечно, в поиске интересных проектов печи, и вам эта тема все еще интересна. Первый ряд идет сплошной, второй ряд повторяем. Далее формируем каналы и зонную камеру, устанавливаем зонную дверку и две прочистные дверки. Далее ряд повторяется, но уже с учетом перевязки. На четвертом ряду не кладем середину, а ведем кладку только по периметру. Затем укладываем огнеупорные кирпичи и кладем колосниковую решетку. На пятом ряду ведем кладку по периметру с перевязкой швов. На шестом ряду оставляем проем под дверку топки. Также формируем топливник печи из огнеупорного кирпича, который устанавливаем на ребро. Между колосниковой решеткой и огнеупорным кирпичом оставляем зазор для того, чтобы колосники можно было заменить со временем. По периметру и в местах примыкания огнеупорного кирпича с керамическим
Оставляем зазор в 5-7 мм и заполняем его базальтовым картоном или минеральной ватой. На следующем ряду уже формируем сухой шов по обе стороны топливника. В итоге получаем 2 опускных дымовых канала и 2 подъемных. Седьмой, восьмой и девятый ряд по периметру идут без изменений. А в топке формируем хайло из огнеупорного кирпича, то есть дымовой канал из топки уже расширяется с обеих сторон. Далее 10 и 11 ряды по периметру идут без изменений и в принципе повторяются. Далее устанавливаем каминную дверку со стеклом, но в принципе можно установить любую, так как вкусы бывают разные. И карман тоже. На 12 ряду перекрываем дверку топки. Можно устроить при желании заклинивающуюся кирпичную перемычку. 13 ряд повторяется с перевязкой швов. Также поднимаем накладку топливника из огнеупорного кирпича. Продолжаем формировать хайло. Далее на следующем ряду уже огнеупорные кирпичи кладем уже иначе, как на видео, для лучшего перекрытия самой топки. На 14 ряду кирпичи накладем с напуском внутри. А снизу между огнеупорными керамическими кирпичами формируем температурный шов и кладем базальтовый картон. На 15 ряду перекрываем топливник печи и устанавливаем задвижку прямого хода. На 16 ряду ведем накладку по периметру с учетом перевязки швов. На 17 ряду формируем второй колпак печи и устанавливаем прочистную дверку. Как видите, кирпичи внутри уже ставятся на ребро, и проходы должны быть сквозными с боков и спереди. 18 ряд повторяется. На 19 ряду перекрываем прочистную дверцу и напускаем кирпичи внутри печи для формирования нижнего ряда дымовой трубы. На 20 ряду кладем нижний ряд дымовой трубы. И выше уже, в принципе, все ряды повторяются. На 29 ряду перекрываем колпак двумя рядами кирпича и поднимаем дымовую трубу до уровня установки задвижки. И далее вывод трубы через потолок и крышу дома.